Всем привет! Наконец-то мы собрались на природу поехать, рыбу половить, с палатками, все дела. На 2 дня, суббота-воскресенье. Сейчас поедем за девчонками. Я с Ильей. Вы его давно не видели. За Аней, за Алиной. И поедем. Ехать там 1,5 часа. Едем мы на озеро. Там водится карась. Еще какие-то 2 вида рыбы, не помню название. Попробуем что-нибудь поймать. Я, кстати, купил прикормку. С водой смешиваешь, комочек лепишь, такой как снежок. Кидаешь в воду, аромат раздается по округе, и рыбка приплывает. Потом по чуть-чуть подкидываешь, подкармливаешь. Рыба скапливается здесь, и ты, короче, ловишь. Начинающие рыбаки. Поэтому ничего не знаем, вот первый раз будем. Первый раз попробуем нормально половить. У нас спиннинги есть. Мы купили опарыши, червей живых, бомбы для кружки рыбы. Бомбы. Вот. Котелок у нас есть? Котелок у нас есть какой-то маленький? Казан. Казан. Я думаю, может, мы его на рогатки поставим и все. 2 рогатки спиннинги. У него 2 ручки по бокам, он овальный. И на 2 рогатки поставим. Клиент, да. Посмотрим, как ты работаешь с клиентом. это не клиент, это кто? Клиент. Это Алина. Скажи, а мы забыли про тебя, Алину, уже? А ты что, едешь, скажи? Алло, привет, узнала? Это Илюха. А ты уже вышла? Да блин, а я тебе звоню сказать, чтобы ты не торопилась. Мы примерно опаздываем на 10 минут. На 10 минут. Ну, мы на 12 вроде как, да? Давай, пока. Ну, мы извинимся перед ней, когда ее увидим. Да слушали по голосу, да? Блядь, да, давайте. Ну, она вышла уже. Но в голосе у нее равнодушие. Она такая, видимо, равнодушная. Бля, жара просто, жара вообще жесть. Да. Илья окна закрывает еще. Пока нет. Да я по телефону разговаривал. Шум же идет ответ. Нет, не потолок, все, у тебя хорошо вообще четко видно. Руль. Руль, и лицо, да. Лицо тоже видно? Лицо видно, да. И сидушку, вот эту видно, сидушку. И тебя, да? Привет. Знакомьтесь, это Алина. Привет. Она будет с нами отдыхать сегодня. А мы вчера в Окее были все с углями. Так, место же не было. Или углями, как? Углями. Ну да, углями будет. Я сказал с углями. Почему ты так сказал? Я и вчера еще так сказал, но я вежливо промолчал, думал, ладно, не буду его Вчера перед девушкой еще, да. А девушка меня сама поправляет. Слушай, ну, короче, моя та камера, она желтит. Вот здесь в лифте такой какой-то желтый свет. А это классно. Ну, вообще прям такой же цветопередача хорошая. В лифте. А, в лифте. Мы приехали домой за вещами. Мама с папой еще не видели эту квартиру. Понятно. Мы кошку берем, ты знаешь? Я, да. Вот столько у нас вещей. Аня на природу намазалась. Не сплю со своим? Не состою. Со своим. У нее просто сидит, смотри, на ноге и полуспит. Мия. А? Да нет, я что закрывать? Это Илья пиво пьет, и Мия на нем сидит теперь. Я пиво пью? Да. Мы уже потихоньку отдыхаем, Это да. Я Алина. решил в текушку, Она тут особо не тоже сидит, афишировать. в окошко смотрит. Чтобы нам было не завидно, да?
приехали к озеру, и мы думали, что мы такие умные, 2,5 часа решают, но здесь очень много машин, мы не сняли, очень жаль, кстати. И теперь мы едем на другое озеро. У нас все уже спят, Илья заснуть успел, Алин, Мия тоже спит. Мошенники. В общем, едем. Все зелененько. Мы когда сюда ехали, за, наверное, минут 20 простояли 5 или 4 этих самых железнодорожных переездов, потому что на дороге просто каждые метров 100 пробка — это переезд, который закрывают каждую минуту, наверное, 3. Просто кто успел, кто не успел, тот ждет, пока следующий поезд, если поедет. Кошке уже тоже все надоело, ей тоже поспать не дают. Ты что, сдурела, что ли? Меня, пожалуйста, только не сейчас. Ну, будем надеяться, что остальные подумали: нет, слишком узко, мы сюда не поедем. Опа. Застряли? Передача переключаю. Еще и ругается. Иди к своим друзьям сзади. Там же скоро закат будет. Мы все еще ездим, ищем место. Это Илья с кошкой Чили. Наконец-то мы нашли место. Оно, конечно, не бесплатное, как оказалось. Но мы, наверное, нашли. Мы сейчас посмотрим. Если нам понравится здесь, то мы, наверное, останемся. Ой, озеро вообще крутое. Вообще прям офигительное озеро. Кайф, вообще. Вот так, знаешь, прям как будто самая заставка на рабочий стол. Ну, мы наконец приехали. Наконец приехали. Спустя столько часов. Ну, у нас примерно вот так получилось. Вот машины перегородили обзор. Тут у нас вода, где мы будем ловить рыбу. Кальянная зона.
Холодильник. С напитками, с мясом. А ты что будешь делать тут? Угли. А, нифига себе, мощно. Тут у нас угли уже делаются. Тут у нас овощи какие-то и мясо. Сколько можно, да? Уже почти готов. Кошка вообще кайфует. Бегает, прыгает, веселится, да? Кс-кс-кс. Да. Всегда понюхает камеру. Привет. Взяли палатки мы на 2 дня. Вот одна, вот вторая. Илюха. Анюха. Алина. Ленюха Ну, тогда. Спасибо. А вы давно дружите? Да, с 6-го, наверное, класса? Нет, короче, лет 11, наверное. А, просто общаетесь. Нет, иногда бывает. Ничего больше. Я дружила с другой девочкой, и как бы с Алиной мы общались всегда, но не особо. И вот та девочка на меня обиделась очень сильно по какой-то херне. Мы, короче, с лишней, и я ей сосульку. Короче, фигню рассказывает Все, это какую-то. последняя капля, ты меня достала, ты вообще ужасная. Она воспользовалась такая, и все, с этого это... Как бы вот с Алиной мы... Ну, мы только со 2 класса. А ты же во 2 классе, да, перешел? Со 1-го? В 3-м, наверное. А где 1-й, 2-й учусь? В первой школе. В 1-й школе? Лицей тоже? Или что? Но она не лицей, первая школа была. А где находится? Ленгера? Она находится на Металлургов. А, ну это лицей, по-моему. Там, Это Металлургов, это же площадь возле рынка, да, круглая? да. Вот Да. там зеленая такая, помнишь, была? Школа? Первая школа, да. Там было- Все, понял, я там экзамен. Там где-то Рощин учился. Да. В старших классах. Всё, Тарощин, привет. Наверняка Передаем кто-то привет будет. своим одноклассникам. Пусть лайк поставит. Да. И пусть брелок мне вернет, который украл у меня. И сет на бару. Там. Сет на бару, да? еще? Нет, не на бар, на алхимика сет. Это не забуду. Ладно, пойду я мясо доготавливать и уже буду стол накрывать. А вообще я специально там кальян поставил со стульями, чтобы пол пристани оттяпать нам, чтобы туда никто не заходил. Ой, цукини почти готовы. Мы уже едим шашлык. И кушаем, Мия заняла мое место. Блядь, ты снял! Что снял? Позоришь, если ты это вывестишь, я тебя убью. А что я заснял? Как я танцевала. Я пересмотрю потом. Леша делает самый вкусный шашлык в мире. Очень вкусный. Я сделал 5 маринадов, мы 2 попробовали. Наших одноклассников не хватает. Помню, как-то Рощин мне дома после бухаловки трусы на стапер заебашил. Это я сделал. Это вообще. ты делал? Да. Моя идея была. У него, короче, веревка была в комнате, а на ней трусы и носки висели, сушились, и я их степлером скрепил. Да. А Тарощин, когда увидел, он стал помогать, короче, просто. Ага, так это Ну, ты? да, идеи все мои. А еще помню, мы Классно, да? решили опускать твой палец в воду, что ты обоссался ночью, знаешь? Вот. И, короче, подходим, короче, стали палец ноги почему-то решили засовывать в воду. А Тарощин такой берет твою ногу, начинает стакан окунать, ты такой, как ебнул ему ногой. А он отлетел на 2 метра, наверное. И теперь он в конец комнаты просто чуть ли не об стенку, знаешь, как. Я не помню такого. А потом ты ему, помню, нос разбил. За все эти приколы. приколы, ты за ним погнался, что-то херачил ему, а у него кровь из носа пошла. Мия, ну давай покажи нам что-нибудь. Пойдем сейчас к воде.
Вода. Вода, много воды. Сегодня мы купаться тоже будем. Кошка, хочешь с нами? Она офигевает от масштабов происходящего вокруг нее. Столько воды она еще не видела. Там люди купаются. Вода бы лучше не держал. Ага, я тоже боюсь GoPro уронить. Смотрит на воду. Ничего. Меня испугалась. Ну, она не такая пугайся. прохладненькая, ну купаться вот. Иди сюда, да? Можешь лапки ей намочить? Из нее будет психологическая травма на всю жизнь. Аня, ты все просмотрела. Красиво тут. Ой, Леха кальян решил делать. Да, что-то думаю, что еще. А, есть же кола. О, нет, мне нравится. А тут смотри, тут эта херня, Кривая? она меньше намного. А, и надо фольгой. Надо либо, фольгой, да? либо табака надо намного меньше, либо, ну, я бы фольгой накрыл. Да, фольга такая. Без вот этой вообще штуки, сверху, ну, фольгу только. Да, Мия? У нас там бутылочки лежат с соком. Посмотрим, как Аня там переодевается. Всю машину себе исцарапал сегодня. Эти ветки всякие. Ну тут, конечно же, не видно, но на крыше. Хотя исчезли уже. А, нет. Есть немного царапин сверху. Кстати, папа не видел мою машину. Вот BMW. Я папе машину показываю. А, не пофигу, это девушка. Ну вот такой вот X. BMW просто агрессивный внешний вид и так бабки вбухиваешь. Вот Honda другое дело. Да, Люха себе купил Honda Civic. Ну-ка покажи задницу. Я не покажу. Ты это потом вывесишь, мне будет неловко. Сейчас Леша будет переодевать плавки. Да, где они? Они в твоей сумке. Сейчас найду. Там Илья уже готовится плавать, нырять. Снимает шортишки. Так. Она ледяная. Я зашла по пояс, и я офигела. Давай! Я-то пойду, но просто на холодный. Она такая прозрачная. Жесть. Давайте, два красавчика в плавках. Давайте, покажите нам мастер-класс. Ура! Илья, давай быстрее, бегом. Мы тебя сейчас столкнем ногами. Лови. Есть маленький шок. А где Мия? Вы все выплываете уже, что ли? Вы выплываете уже, что ли? Смотрите, как Илья плывет назад. Аня, поплыли кошки. Поплыли. Она вообще ненавидит воду. А тут она прям заинтересовалась ею. Интересно, что она подумала. Почему, Лё? Иди сюда. Мия. Нет, не хочешь? Что, вы тут уже встали? Что за красотуны? Короче, у меня палец, наверное, уже... Он порезал очень сильно.
Короче, вылазишь, и кожа горит, прикинь. Прикол. Горит. У тебя не горит? Мне прям горит. От холода? или кошка. что? От холода горит? Ну, от тепла, наверное, после холода. Че, поплыли? В общем, они поплыли дальше. Я пошла с телефоном. Опять будете потом выплывать. Я в бокале. Да Леша в бокале. Теперь... Голова на бокале. А теперь Илья в бокале, да. А теперь они вместе в бокале. А теперь мы такие пузатые. О, да! Есть тут замедленная съемка? Боже ты мой! На что я сейчас смотрю? Как тут удержаться, Алексей? Нет, даже не думай на дерево. Пойдем. Уверенная женщина, вот прям видно. Что за красивое трио? Да, молодец. Да, вообще. Мощно. Мощная женщина. Как тут приблизить, чтобы ее показать? Ага, смеешься, что ли? Я пойду сейчас. Давай слазь, я тебя поснимаю. Не надо, меня так не разведешь. Ходите, воды мокрые. Так. Слушай, из озера ты меня отвези куда-нибудь на Мальдивы, там я выйду. Видела, какое озеро? Чтобы поплыть на Мальдивы, надо подготовиться на озере, Аня. Нет, не надо. Ты не хочешь готовиться, поэтому... Поэтому что? Именно поэтому мы, наверное, никуда не летим. Поэтому летаем. Как будто не камень. Все, котики, заканчиваю снимать, иду Мию прицеплять. Мы с Мией идем целоваться. Тут идет целоваться. Ой, что это за красавчики? Ты к нам поближе. Боюсь ее спугнуть. Ой, смотри, кто там плывет. Смотри. Ой, зайчики какие. Такие красивые. Меня поцеловала и убежала быстренько. А теперь вино нюхает, смотрите. Кошка-алкоголичка. Мне очень нравится вода, это даже странно. Окунюк. Так, пока не видно на камеру. Надо не мутить воду. Не знаю, видно, не видно. Блин, ты где? О, поплыла. Ты там плавать умеешь хотя бы, да? Да, нормально вообще плавает. Ну, мне сказала, что не умеет. Аня, тащи полотенце. Да, два полотенца. И кроссовки. В общем, несу Алексею кроссовки, полотенце. Я думаю, встану сюда ногами, чтобы без песка. Высушусь и засуну сразу в кроссовки ноги. Я понял Вылазить. твою мысль, и я решил... Так же? Да. Ага, вперед меня пошел ноги сушить на вот эту плиту. Зря я вам рассказал, дорогие родители. Никогда не говорите лайфхаки раньше, чем вы их... Использовали. А кроссовки где они? Вот стоят. Надо вот сюда поставить. Ну, такая кашка, ну. Сколько не забудешь, смотришь? Ну тут все равно песочек-то есть. Блять. Чуть не умер. О, спасибо. Пора садиться. Мы можем здесь задержаться или что? Тип того. Прикольно. Леша такой довольно, видите, какое у него счастливое лицо. Он просто сидит, молчит такой. Увидели лягушку? Какая большая. Сейчас принесем. Она вся в пупырышках, бородавках, вообще... вот прям- Нифига, реально. Это жаба, это жаба. Это жаба, точно.
Ну, ты как будто в фильме ужасов, если честно. Ужасно выглядит. Ну ты мне прям глаза А светишь. ты же еще топор. Мы решили пойти за дровами. Уже темно совсем. 12 ночи. Все с кострами вон Тут особо не видно, если честно. Ну, короче, здесь костры одни, видишь, надо далеко снимать. Пойдем. И сегодня сплошные костры. Ну, сейчас мы нарубим дров, и у нас тоже будет костер, будет светло. Блин, мне так стрёмно, если честно, в лесу ходить. Прям вообще жесть, ну как бы страшно. Дров. Вот так вот получилось. Сейчас пойдем к другому брену. Камера ближе нужна. Я делал так, чтобы было видно. Вот Леша колет дрова. Тут вообще нету хвороста никакого. Приходится вот такую херню. Надо было покупать, знаешь, где в карусели мы там закупались. В Питере как-то вообще печально. Ну, тоже прям печально. Но Не так, как на Дальнем Востоке. Там все такое дикое, людей нету. Посвети туда. Ага, нормальный такой кусочек, нифига. Большой. Ебать. Это нам надо такой кусок? Нарубили мы дров. Вот столько. Сейчас пойдем Дофига. еще за вторыми дровами. Я тоже возьму чуть-чуть. Пойдем. Их тут чуть-чуть поменьше, но все равно Давай есть. мне. И вот как получилось. Просто, мне кажется, дофига. Вообще жесть, бедный Леша. Вот там мой телефон. Все, зажигаем. Еще есть? Да, какой зажигаю? Подожди. Давай это. Ты все включила? Давайте. Илюха поджигает тут, так сказать. Все, сейчас как полыхнет, сейчас как вспыхнет, давай вообще тут. У нас там кора. Кору подложим. Да нафиг нам рожек. Мы же настоящие эти. Поджигать. Школа Игоря Муравьедова. Все, я больше не буду поджигать, потому что сейчас он разгорится. Ну, уже пахнет. Не, он не разгорится. Он разгорится. Ну, а сам горит еще. Ну все, он Спичка, потух уже. спичка горит. Илюха, это херня. Не-не-не, сейчас. Ладно, тащи рожек. Что, попало, по-моему? Попало. Все, хватит. О, Кора. всё. Кора пошла. Подожди, надо свет включить. Телефон сел? Да. Есть у кого-то фонарь еще или отдай фонарь? Есть. Можешь? Ты, пожалуйста, Галина, нужно отойти. Подожди, сейчас загорится. Сейчас, видишь, уже огонь выходит наружу. Сейчас будет светло и не надо будет светить. Что, может, водочку? Чай, водочки. Давай. Вам нужно. А, вот есть. Что-то там разгорается. Да, конечно, школа Игоря Муравьедова. У тебя хороший фонарик. Может отсюда светиться? Вот, да. Вот. Это вы просто по лесу походили, нашли сухостой такой, да? Не, ну там пеньки были, я их заебался рубить. А, ты рубил их? А мы тут с Алиной сидели, общались. Нормально пообщались. Да, неплохо. Ну, короче, мы, наверное, не будем ждать, когда оно разгорится. Попозже заснимем. Когда уже будет Полыхать, готово. потому что у меня всего 8%. Пойдем пока стульчики Пойдем принесем. пока водочку. Сейчас разгорелся у нас костер наконец-то. Сидим у костра. Ну, товарищи. Я вас с другого ракурса поснимаю. Не хватает только гитары. Я, где гитара? Мы тебе гитару вообще Дома. А что же ты не видел? Костер большой у нас стал. Так ты же вроде что. Я только один бит выучил. Ну, один аккорд. Вот, так и должна быть. Это такой... Ань, покажешь, как ты маршмеллоу делаешь?
Лучше желательно Все, давай, она у тебя уже горит, давай. Подожди. Все нормально. Давай на свет. Берем, опускаем. Маршмеллоу намазываем на печеньку. Кладем этот самый. Ань, к костру поближе, света нет. Вторую печеньку накрываем и отдаем любимому человеку. А дальше что, Максим? Получилась вот такая тема. Маршмеллоу с печенькой. Оп. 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 Ну что, попробуем? Эту лажу. Я хотела с шоколадом взять. Шоколад намного вкуснее. Горей просто набором. Шоколад это что, маршмеллоу? Маршмеллоу внутри шоколада. Маршмеллоу прям было. И самое подходящее, которое подошло, это Мария, потому что она никакого. Ну, сладковато. Честно говоря, Печенье слишком наше много сладкого. назвали женским Ну, именем. ну вот может быть, да, кстати. Уже бы мужским, да? Ну, почему не назвали печенье Антон? Ну, конечно, без печенья, но... Да, без печенья, думаю, самое вкусное было бы. Видно? Да, да. Ничего она делает. Просто смотрит на огонь. Интересно. И ты тоже. Мне нравится огонь, по-моему. Без печенья. Точнее, она на мне сидит и никуда не уходит. Она до этого села сама. Она, по-моему, костра боится. У нас один огурец остался. Илюх, тебе нужен огурец? Тогда я возьму. Мне решила помыться. Не, тут букашки всякая, грязь, не надо мыться. Дома мы тебя сами помоем. Мы после каждой прогулки моем. У меня шампунька своя. Каждый раз. Это, ну, утомляет на самом деле. Но хочется, чтобы кошка была здоровая, чистая. Поэтому моем каждый раз. Как бы тебе не проснуть руку. Это будешь? О, а ты знаешь, как они жарят маршмеллоу? Сейчас засниму. Кошка полеглась, моется, хватит мыться, Мия. Прекрати. Оп. А, правильно. Я так и ожидал. Так и было Я задумано. так и задумал. Да, сейчас я Да. его подровняю немного. Мия, посиди на стульчике. Иди. Лёш, вообще-то я его готовлю. Илья пользуется моментом, в отличие от тебя. Да, я просто не хочу с домой ездить. Знаешь, я всегда Ну да. хочу забрать. Это будет сильное испытание. Вот здесь вот, смотри. Жесть, откуда такие эти самые? Что ты там Обычно тебе вот так пишешь? вот, но это все хулиганство. Видишь, как это исчезает? А это- Это не исчезнет, видишь, никогда, Да, походу. Просто перечеркнуто, Это- видишь, появляется. Не. Кто у нас сегодня купается ночью? Бойцы, которые купаются. Станьте, дети, дружно в ряд, да? Все в ряд. Алексей Галега, Первый. Алина Сазонова. Привет. И Илья... этого заплыва! Илья Нихай. Я не плыви с ними, пускай сами. Я не понимаю, это того стоит? Вообще стоит. Я не верю. Ой, скупнулись мы просто жесть. Вода холодная, ну блин. Первые 5 секунд шок. Кайфово. Ну, потом купаешься кайфово вообще. Классно. Ну иди переодевайся, Плавки переодевай. кайфанавт. Рубим дрова на второй раз. Первый костер прогорел. У тебя неплохо получилось. Пойдем на другой уже, на следующий пенек. А потом собирать? Да. Все, давай собирать. Ну, 3 пенька нарублены. честно говоря, это мало. Мы насобираем сейчас все, там будет нормально. Да? Тогда топор за пазуху засовывай
как я. А я тебя буду накладывать, потому что, ну, тебе надо так руки поставить, как я. Оп, за пазуху. Так, ну, вырубаю, короче, буду накладывать. Все спят. Мы решили Мию оставить в машине. Сейчас посмотрим, как она там. Ну, привет. Тут водичка есть. Все уходит. Илюха. Илюха. Илья. Привет. Я уже рыбачить начал. Не. Ты пойдешь? Понятно. Ну, слава богу, все проснулись. Мы уже начали рыбачить. А, вот что. За фантой. Фанта у нас в холодильнике. Там что, тоже растворилось? Нет. Она какая в тени немного. Вон наш поплывок. Ну, наверное, на камеру не видно будет. Я уже хотел ее достать. Ждем, мы подкормили там рыбу, ждем, может, клюнет. А мы потом по пояс пойдем и будем закидывать подальше. Нифига ты. Тут плита пошатнулась. Какая? Вот это. Бахали опал. Да, возможно. Он еще снимал на камеру. Если ты вылезешь, я тебя сама увижу. А помой ее. Ну, дон, верхушку. Там Тина видел какая-то? Нет. Вон на бутылке сверху. Девчонки набрали термин. Они уже съели больше половины. Да, вот таких 2 тарелки собрали. Одну уже Продали? Да, на дороге сходили, купили нам пиво, да? спрятали где-то. Пиво. У нас вот столько рублей 400, да, стоит в Окее? Да больше. Черника дорогая. Черника дорогая. А мы уже позавтракали. Вот я яичницу сделал с сосисками. В казане делал. Под ногой. Почему-то не ест, не пьет. Уже второй день. Очень ласковая. На природе. Да. Ну, вот надо похудеть. Да? Доброе утро. Идем плавать. Это не уже. Это, конечно, очень круто на озере, особенно с утра. Вообще кайф. Холодно? Опять на Кто даже ногой сегодня не ступить. Сегодня на холоднее намного. Илья сказал теплое. Илья, ты сказал теплое. Капец, Илья. Походу я не пойду, да? Чуть-чуть просто так. Ты даже ногами не стоишь. Я плавать не умею, я так аккуратно с бережочка за вами понаблюдаю.
Мы сели, надо было быстрее. Слушайте, а подержишь, я один раз окунусь и убегу? Подержи, пожалуйста. Да не, прикольно, слушайте, вообще не холодно. Холодно, холодно. Я уже собираюсь. Так, подожди, сейчас я... А где наша кошка? Кс-кс-кс. Мия! Может, ее тоже закинуть? Пускай плывет. Нифига, посмотрите, Алина далеко уплыла. Она плавать плохо умеет. Давайте за ней. Второй заход шашлыков сейчас будет. Еще один. Ну, плед, кстати, постелили. Сейчас на плед скоро бахнемся. А кальянчик туда не подогнать? Да, можно, наверное. Сейчас кальян сделаем. Сразу угли брошу в угли. Такая вот тавтология. Это будет ляпом стол, да? Ну да, я думаю. Он чистый был. Скатерть она такая просачивающая. Скоро у нас опять шашлыки будут.